Конечная остановка «Дикий лес». Желаю вам приятного путешествия. Колька, мы на природе. Какая радость, как тут свободно дышится. Ой, Колька, сюда не ходи, ты же объешься. Прям душа поет. Давай споем. А в диком лесе водятся грибы, водятся клещи. Ой, и кто-то дикий тоже водится. Хватит петь. Пойдем лучше полазим, поищем. Здесь наверняка есть чем подкрепиться. Я прям чувствую, что-то же они здесь едят. Едят. Точно. Что это? Что это такое? Я не знаю, но это вкусненько. Наверное, это какой-нибудь гриб. Ням-ням. Коль, ты уверен, что это не ядовитое? Я не знаю, но очень надеюсь. Иди сам попробуй. Да, это какая-то лесная вкуснотка. Ладно, давай побегаем, еще что-нибудь поищем. Что же тут у нас такое? О, кукушка. Фу, комары заели. Кукушка, кукушка. Сколько мне жить осталось? О, а почему так? Знаешь что, кукушечка, я тебя поймал и сам за тебя буду куковать. Ку-ку, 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 ку-ку. Коль, давай играть, изображать животных. Давай. Ква. Нет, я не лягушка. Я буду бобер. Я буду бобер, я буду есть деревья, строить плотины. Недорого. Обращайтесь. И все-таки какой-то едой тут опять пахнет. Я же опять хочу подкрепиться. Что же это такое? Еда? О! А я птица. Птица высокого полета. Я орел. А я белка. Белочка. Угу, как у Пушкина. Белка песенки поет, да орешки все грызет, а орешки непростые в них. Скорлупки золотые. Колька, хватит столько есть. Пойдем лучше, ну я не знаю, кудябликов постреляем. Нет, я буду обезьянка. Обезьянка цирковая, опля, опля, ха-ха. А тогда я Муфаса. А сегодня помогите, Вова. А я буду хищником и нападать на крупных насекомых, отнимать у них вкусняшки. Да, и с этой вкусняшкой я тоже должен куда-нибудь спрятаться, пока на меня на самого не напали. Куда же мне деться-то, а? Или пойду найду более тайное местечко. А тут-то у нас что? Смотрите-ка. А тут и шалашик, и огонь разведен, и мышмелоны яблочные готовятся. Так, и никаких опасностей вокруг. Вроде везде посмотрел, крыша прочная. Воздуха много, просторы хорошие. О, паук шнюк. Так, надо сюда Петьку позвать и все ему показать. Заночуем тут. Петька, Петька, ты где? Петька, иди, что покажу. Что там говорят? Лагерь. Лагерь, лагерь. Вот здесь. Да-да. И домик хороший, и мягенько там все, уютненько. Так, дверка хорошая, закрывается. Привет, паучишка. Ой, комары все-таки заели.
Ну что ж делать-то, на природе ж мы. Угу, и не выбраться отсюда. Зато тут уже допеклась картошечка с вкусняшечкой. И буду дожевывать печеные семечки. Ого, что это за прекрасная лесная нимфа? Она пронзила мое сердце так, как не смог бы пронзить ни один охотник. Я попал в капкан этой красоты. Надо не терять ни минуты. Здравствуйте, разрешите представиться. Я Петр Первый, царь, очень приятно. Любимая, я подарю тебе эту звезду, и будет она освещать нам путь в бесконечность. Вы видели, что там происходит? Вот заливает-то. И поедемте со мной в Петербург. У меня там огромная трехэтажная клетка. Соседам не забудь сказать. Пойду я вам раздобуду орешков. Ага, ушел. Пойду-ка я наведаюсь к этой белочке. Здравствуйте, Николай Второй. Разрешите поцеловать Амру? Пожалуй, я отсюда убегу. Дорогая, что произошло? Ты в опасности. Тебе плохо. Сейчас, я сейчас помогу. Я не умею оказывать... первую помощь, но я что-нибудь придумаю. Как там в учебниках-то нас учили, а? Раз, два, три. Фу. Раз, два, три. Фу. Раз, два, три. Фу. Раз, два, три. Фу. Нет, тут понадобится настоящий врач. Надо бежать и звать на помощь. Обязательно. Спасите! Помогите! 911, МЧС, вертолеты, спецтехника, все сюда. Белочке плохо. Спасайте мою любовь. Милый мышонок, спасибо, что ты меня спас. Но мы не можем быть вместе, ведь я белка, а ты мышка. Пойду я на болото, наемся жабанят. А жабанята разные, желтые и красные. Наемся и умру. А знаешь почему? Потому что никто меня не любит, никто меня не ждет, никто не приголубит и к сердцу не прижмет. Пойду я на болото, наемся червяков, а червяки разные, желтые и красные, наемся и умру. А знаешь почему? Петь, хватит уже причитать, давай лучше в догонялки поиграем. Тут еще столько не исследовано, давай побегаем в прятки. Чур, я вожу. Побежали, побежали. Давай, кто не спрятался, я не виноват. Догоню, догоню, догоню. И так они играли до самого вечера, а потом пошли спать в свой шалашик. Так и закончился интересный день мышат в лесу. Всем пока!